Привет, ребята! Сегодня для вас я сделаю обзор жилья, которое мы снимаем в США. Нравится оно нам или нет, сколько оно стоит и как выглядит. Поехали! Мы живем в хорошем районе, он тихий и красивый. На территории апартаментов есть плейграунд для детей, много лавочек, красивых растений и, в общем-то, вся территория чистая и комфортабельная для жителей. Насчет удобств для жителей. Есть общая прачечная, стирка стоит $1,5 и сушка $25. Также почта, которая находится возле главного офиса, в который обращаются жители за информацией или техническими услугами. Также есть парковка и мусорка. Квартиры находятся в трехэтажных зданиях. Есть одно-, двух- и трехкомнатные квартиры. В нашем же случае мы снимаем трехкомнатную квартиру за $726, плюс свет около $100 и вода бесплатна. Чтобы вы понимали, это довольно дешево для США. Предыдущее жилье мы снимали за $2000. Почему так дешево и как так получилось, я расскажу в конце видео. А сейчас давайте посмотрим саму квартиру. Что ж, начнем наш рум-тур по квартире. При входе в квартиру мы сразу же видим зал, столовую и кухню. Когда мы въезжали в квартиру, она была полностью пустой, абсолютно никакой мебели здесь не было, кроме полностью обустроенной кухни с холодильником, посудомоечной машиной и плитой. Все это было. Саму квартиру можно описать как коридор со множеством дверей. За каждой дверью скрывается либо спальня, либо уборная, либо кладовая, либо котельная. Ремонтом квартиры полностью занимается главный офис. Как видите, здесь у нас были маленькие технические проблемы, которые еще чинят. Далее мы с вами видим первую ванну, совмещенную с туалетом. Напротив уборной находится спальня с окном и встроенным шкафом. Кстати, встроенные шкафы я увидела первый раз в США, и это настолько удобно, что словами не передать. А это электрическая система нагрева и охлаждения воздуха с помощью кондиционера. Называется воздушное отопление. Система работает не только на обогрев, но и на охлаждение. И вне зависимости от погоды за окном, в доме можно поддерживать свою температуру и ни от кого не зависеть. В комнаты тепло подается через решетки, установленные в стенах или полах. Тут у нас вторая уборная, точно такая же, как и первая, с ванной и туалетом. Далее у нас идет последняя кладовая и две спальни. В каждой комнате есть воздушное отопление и встроенные шкафы. Также большое внимание привлекают непохожие на наши электрические розетки. Их внешний вид и напряжение в электросетях 110 вольт значительно отличается от привычных нам. Также количество самих розеток в комнате. В каждой розетке по 2 разъема, а таких розеток в комнате от 4 и больше. Можно сказать, через каждый метр есть розетка. Общая площадь квартиры составляет около 100 квадратных метров. Также у нас есть такая комната, даже не знаю, как ее назвать, сарай или еще одна кладовая, в которой мы храним всякие ненужные вещи, которые жалко выкинуть, но в доме хранить тоже не вариант. Так выглядит наша площадка.
которую мы делим вместе с соседями. Кстати, они тоже украинцы. Итак, теперь перейдем к вопросу, как мы сняли такое жилье и почему оно такое дешевое. Это жилье называется социальное. Социальное жилье – это апартаменты или дома, за которые платить помогает государство в рамках программы помощи людям с низкими доходами. Например, когда мы приехали в США, работала только мама и получала в месяц $2400, а арендовали мы жилье за $2000 плюс коммунальные услуги. То есть всю зарплату мы отдавали за аренду жилья. И мы подали документы на социальное жилье и стали в очередь. Но подавать на жилье можно, если у вас низкий доход и нет судимости. Но самое сложное – это, наверное, дождаться своей очереди, потому что очереди здесь очень длинные. Да. Знаете, перед тем, как снимать видео про социальное жилье в Америке, я решила посмотреть несколько экземпляров, как другие люди на ютубе описывают это жилье, как они его преподносят. И меня очень сильно удивило, что большинство людей называют социальное жилье не социальным, а жилье для бедных. И знаете, меня это сильно удивило. Ну, во-первых, потому что как бы ты живешь в этом жилье и называешь его жилье для бедных. Это уже немножко смущает. А во-вторых, это то, что бедный, реально человек бедный, не сможет жить в таком жилье. Чтобы жить в таких квартирах, нужно иметь определенный доход. Если у тебя не будет этого дохода, то ты не пройдешь на очередь в эту квартиру. И поэтому называть его жилье для бедных, даже по его внешнему виду, это уже, мне кажется, странно. Поэтому это социальное жилье в Америке. Спасибо всем за просмотр. Надеюсь, вам понравилось это видео. Оно было довольно информативное, да? Вот, ставьте лайки, подписывайтесь. Мне будет очень приятно. И я сделаю для вас еще больше видео интересных. Так что до новых встреч!